Всем привет! Сегодня готовим свекольник. Это замечательная альтернатива борщу для всей семьи. Его любят дети, его также подают в детских садах. Можно и со сметаной, можно есть горячим, можно есть холодным. В общем, для разнообразия это идеальный вариант на обед для всей семьи. Итак, погнали! Я сварила куриный бульон, он почти готов. Можно сварить из свинины, можно сварить из говядины. И забрасываем туда картофель. Так, сейчас нам понадобится вот такой вот томат. И этот томат закрываю я сама. Это просто перекрученные вареные помидоры. Можно заменить томатным соком или можно заменить свежим тертым помидором. Всю нашу баночку выливаем в наш бульон. Картошка почти уже сварилась. Хорошо перемешиваем и будем добавлять борщевую заправку. Ее я тоже закрываю сама летом, когда готовлю заготовки на зиму. Это очень быстро. Потом просто сложить все в кастрюльку и готовое первое блюдо борщ или свекольник. Здесь у меня есть все и морковка, и лук, и свекла. Если у вас нет такой заправки, то ее можно смело купить в любом супермаркете. Их сейчас огромное количество, разнообразие. Поэтому смело покупайте и всю баночку будем ложить в нашу кастрюлю. Или же можно просто отдельно обжарить лук, морковку и потереть туда стекло. Все это обжарить как на борщ и тоже будет прекрасная заправка. Итак, пересыпаем всю борщевую заправку в наш свекольник. Хорошенько все перемешиваем, и я буду добавлять еще одну столовую ложку томатной пасты. У меня томатная паста чумак вот в таких вот пирамидках. Хорошо все перемешиваем и будем варить минут 15. После того, как я готовила винегрет, я запекала свеклу, и вот у меня осталось две штуки. Вот их как раз сейчас и будем натирать на крупной терке. Через 15 минут добавляем свеклу и хорошо все перемешиваем. Накрываем крышкой и будем варить на медленном огне минут 10. За 5 минут до готовности я кладу лавровый лист и сыплю немножко перца чили. Это все на любителя. Вы можете добавить любимые специи. Через 7 минут наш наваристый свекольник готов. Его любят все члены нашей семьи. А вы подписывайтесь, ставьте лайки, готовьте с удовольствием и смачного вам, друзья!